Так, рекламная пауза прошла. Закончилось. Да. Вот. Значит, что мы хотим сказать? Загрузили опять дровишек. Вот. Поскольку те, пока была рекламная пауза, вот, они немножко прогорели. Бывает. Зато вы погрели. Да. А что-то было это самое, как-то холодно. Зябко. Да. Грустно и одиноко. Сыровато. Что-то как-то сыровато у вас. Аркадий Не у вас. Что ты говоришь? А не хлопнет нам Понимаешь? по рюмашке. Заметьте, не я это предложил. Ну, короче, мы отключаемся тогда. Ну, как говорится. Ну, вы меня поняли, мужики. Ну, в общем, короче, как-то так. Да. Что-то какая-то немая пауза. Ну ладно. Пусть будет так.